До этого на этом месте вы видели вот такой камин. Выложен обычными людьми, отдыхающими. Вот так выглядит камин человека, имеющего художественное образование. Как вам, Володь? Пошли с дровами. Погнали. Сейчас сделали мы верховой костер, сложили таким вот образом дрова. Для лучшего горения мы смазываем нефтью. Отработка. Да много не лей. Все. Поджигай. Поджигать? Конечно. Сейчас подожду. Такой уличный камин у нас получился. Все продумано. Вот этот нижний кирпич один. Он будет убираться для того, чтобы выметать золу. Нефть. Вечность пахнет нефтью. Он долго будет гореть, вот этот верховой костер, что мы его сверху зажигаем. Очень интересно, когда целую колоду такую делаешь метр на метр. Мы зимой такую делали из здоровенных бревен. Горело, наверное, часов, наверное, 5, наверное. Нет, Саша. Что говорю, я... Не везет мне с огнями. Угольки вам дать? Не разжигайте. А мне все перемешалось. Или тирамису. Я называю его чапус. Как ты думаешь, мы будем сами есть, а тебе не дадим? Донатеры будущие, ты понимаешь, конечно. Ну да, извини, не понял. Который ралли выиграл. Который съездил вообще весь мир на этом Хондиаке. Нет, это не то. Сегодня мы переложили очаг. Очень продуктивно это сделали и эффективно, потому что вот эта сторона верхняя, она отсекает тепло в ту сторону и передает тепло в эту сторону. Так что вот здесь вот даже когда мы сидим, здесь довольно-таки было тепло. Я вот сидел, например, вот здесь вот в этом кресле. Это далеко, наверное, от костра. Вот тут метра 3 даже получается. И было нормально тепло. Так, она, дядя Толя, что скажет? Ну, подвели итоги, наверное, как планировали. Все у вас хорошо. Когда у корабля нету никакой цели, нельзя в какую гавань он идет, до него не бывает попутного ветра. Так что все отлично. Люди не поймут. Вот с нами провели прекрасное время. Да. Игорек, тебе понравилось? Угу.